Осторожно. Ну все, нормально. В общем, опять-таки переделываем. Мы же вот из этого делали, из строительного материала, да? Из шпильки. Вот. А я сейчас нашел, думаю, о чем мы вот с Равилем подумали, да? И нашли рулевая оковская от машины Оки. Тяга рулевая, да? Как вы поняли, сюда крепится этот наконечник, да? Просто я сейчас болгаркой обрезал, обрезаю, обрезал. И вот получилась она вот у нас такая. То есть сейчас здесь резьбу накрутим, резьбу сделаем плашкой. Вот плашку приготовили. Так, что она? 1,25, да, шаг? 12. На 12. Все. Делаем резьбу. Ну, Равиль, телефон зазвонил. Делаем резьбу. А тут еще один вариант есть. Вот смотрите. Тоже 17 сантиметров. Есть такой болт. Готовый. Почти. Покупаем. Если, допустим, ну трудно же найти, да? Такую рулевую тягу. Трудно. Вот стачиваем просто вот эту башку. Стачиваем. И там нарезаем резьбу. Все, она 17 сантиметров оказывается. Ну и здесь еще можно будет добавить резьбу до сих пор. И вот еще легче как бы. И не надо там искать вот эти вот рулевую. Короче. Сейчас я отпилю. Все подрежу, начну разбирать в машине. Снимать. О, четко. Держи край. Че держу? Резьбу как делаем, покажу. Короче, делаем резьбу. Не торопимся. Кто занимался этим, уже знает. Туда-сюда, туда-сюда. Смазка, смотрим смазку. Чтобы плашку не тупить. Так. Вот в таком духе продолжаем. Вот. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Давай, давай, крути, крути. А, можно было, да? Да. Вот я уж это боюсь что-нибудь тут сломать. Давай, паузу ставь. Смотрите, они слабнут. Даже от руки крутятся. О. От руки он крутится. Видите, слабнут почему-то. Ну, можно как-то крепить их. Буду переделывать. Буду переделывать. Это вот сейчас я все разберу. Будем собирать новую. Вот. Я ее снял. Короче, да? И будем сейчас вот эти перебирать вот на эти уже. С этой шпилькой. Короче, от этой шпильки избавляемся, выкидываем. Я не знаю почему так. Вот туда перебираем. Соберу. Как бы постоим, покатаемся, посмотрим, что там будет дальше. Было у нас сделано из шпильки. Из такой, из этой. Мы переделали из оковского рулевого наконечника. Вот. Она как родная, короче, зашла сюда. Просто вот здесь вот резьбу нарезали новую. И заряжнули такую же. А вот это как вот, ну, родная, в общем, родная. Посмотрим, что будет дальше. Нижнюю затянул. В верхнюю будем вставлять 3 шайбы. Шайбы вставляем. В комментариях у меня тут спрашивали, зачем шайбы нужны. Вставляем здесь, потому что как бы вот здесь вот ключом-то держать никак. Вот здесь вот никаких нарезок нет. Прорези вставляем 3 шайбы, чтобы не прокручивало
Шаровая сама не прокручивала, что ли. Вот примерно так. Ну все, поставил. Все родное от окушки. Посмотрим. Следите дальше, насколько хватит. Первая не получилось. Вот вторая, короче. Всем пока. Подписывайтесь на канал. Пишите в комментариях, кто что думает об этом.